Mercedes GLE сейчас находится на подъемнике. Проблема какая? Это их болезнь, кстати. Стучит рулевая рейка. То есть разработчики и производители Mercedes просчитали все, что рейка не ходит даже 100 тысяч километров, чтобы просто владельцы ее меняли. Но мы в техцентре гидравлика научились ее восстанавливать. Вот прямо сейчас уже восстановленную рейку устанавливают на автомобиль. Поэтому, если у вас застучала рейка в вашем Мерседесе, сразу приезжайте к нам на диагностику, мы ее восстановим и будете ездить и наслаждаться автомобилем.